you? Well, me? Yo, mate, come here. I got on dash cam. Give me your phone number. I got it on a camera. I got a camera there. Literally was recording when it hit. I'll email you the footage. Or give me your email address. I'll email you. Так, вы не уходили, а значит вам что-то от меня нужно. Что вам от меня нужно? У меня проект! Так, а у меня звонок. Так хватит! Алло, да. Это ТНТ, да, ТНТ? И что случилось? В Глеба клубничку ударила молния на лобном месте? Так, телеканал «Спас», здравствуйте. Есть доказательства существования Бога. Берите камеру и дуйте в дом 2. Быстро. Да. Что? Первый канал? Что случилось? Около павильона в шоу «Голос дети» снова видели фургон Грачевского? Он опять вербует в Яралаш выбывших. Дайте я вам быстро все расскажу! Так, подождите, алло. Что, телеканал «Шансон»? Нет, шахматы светлого мякиша не интересуют. Нет, сам Чепушила. Я хотел... Да, юмор тоже. Что? Это просто... Скотина. Он что ты летел-то? Дебил. О, боже мой. Останавливайся! Виталий, побежишь. Давай.
Господь Бог, Господь Бог. Командир, давай кому-нибудь позвоним, а? Я тебе позвоню. The world's filled with madness. The world's like a madhouse. And we all know the cats to play, to play, to play, to play, to play, to play, to play. Ой, бляха-муха. Пиздец. Затормозила резко. Не знаю, хорошо, что я стою.